Друзья мои, всем привет из солнечного Тбилиси. Такой сильный ветер у нас сегодня. Прохладненький. Я направляюсь в Карфур. Что-то хочу там посмотреть. Но это уже знакомый вам парк. Прохожу мимо. Думаю, что людей не будет, потому что холодно. Солнышко светит, но прохладно. Зашла по пути в Карфур, вернее в этот Орна-Бич. Была по акции масло сливочное. Президент. По хорошей цене 4 с чем-то. Так что купила 3 пачки. Заброшу в морозилку и пусть лежит, чтобы потом не искать. Вот так, когда акции бывают, покупаю. И нам надолго хватает. Вот в этот Карфур я иду. Уже вам знакомый. В Ист-Пойнт лень ехать. Да мне вроде бы ничего такого не надо, чтобы... Если, допустим, там какая-то крупная покупка, то еще как-то можно. Вот так, друзья, в 4-м микро идут работы по облагораживанию территории. Вот так. Я снимаю, показываю вам моменты, как здесь все начиналось, с чего. И вот сейчас в таком положении. Видите, уже насажали елочек и делают тротуары. И скоро-скоро все закончится и будет очень красиво. Здесь тоже, друзья, хочу показать. Тоже много что сделали. Тротуарчик уже выложили. И все меняется. Но ветер сегодня сильнющий. Ураган. А я иду в Хуалинг, овощной магазин. Посмотрю, что там. Такая большая площадь они здесь делают вокруг этого корпуса. И вот так до конца. Быстрыми темпами. Ну, это Хуалинг. Вы уже знаете. Ой. Вот аж туда уже здесь сделали. До конца. Здесь перейду. А здесь ближе к морю еще ветер сильнее. Но солнышко светит. И, как всегда, не знаю, что одевать. Музыка играет. Всегда мешает. Потом приходится накладывать ютубовск. А не хотелось бы. Я оделась тепло. Жакет теплый. То одеваю, то снимаю. Потому что на солнышке тепло, а ветерок хорошо продувает. Так. Все, подошла я к моему магазинчику. Купила, что хотела. И сейчас еще зайду там дальше. Есть Никора магазин.
Прогуляюсь. Решила снять внутри немножко. Вот здесь зимой елочка стояла. Вернее, эта самая была просто наряженная. Вот так здесь хорошо, уютненько, красиво. Уже туда далеко не буду заходить. Раньше вам показывала. Такой городок.